Если женщина начинает просыпаться в 5 утра, она медленно превращает... Кайфинка. Она еще совсем глупышка, но не назвать ее пустышкой. Ее молодость как вспышка. Филипп Киркоров, 2010. Аляска, куртка, мы выглядим так круто. На ней норковая шуба, мех на твоем капюшоне. Шаришь, кто сейчас в этом клубе, на стразах и велюре. Рассказывай подругам, как ты любишь эту музыку слушать. Аляска, куртка, мы выглядим так круто. На ней норковая шуба, мех на твоем капюшоне. Шаришь, кто сейчас в этом клубе, на стразах и велюре. Рассказывай подругам, как ты любишь эту музыку слушать. Куртка, мы выглядим так круто. На ней норковая шуба, в охране на обувках мы с перебиваем. У твоего папы тачка прокачана слабо. В папиной тачке дочка прокачана свага. Игорь! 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 Господи, боже мой! Игорь! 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 Спасибо моему подписчику за высланный анекдот. Огромное тебе спасибо, друг. С наступающим. Я вас всех еще раз поздравляю. Всех с наступающим Новым годом. Значит, такой анекдот. Скорая помощь. И сейчас едет, в машине сидит водитель, само собой водитель сидит, фельдшер сидит, рядом врач сидит, медсестра, и рядом с медсестрой сидит студент, практикант. Ну, сейчас едут, они едут для себя на вызов едут, и в этот момент резко машина останавливается, и водитель начинает задыхаться.
китайские люди, алло? Не понимаю. Что за китайцы, я не понимаю, которым мало можно пить. Ты гонишь, делаешь, что это китайцы, ну это сын шлюхи. Алло, микрофон включи, сын бездаря. Что за китайцы, я не понимаю. Что это? Павлик, иди, алло, завяжи.